стеган белыми нитками. Каждый циррозный лоскут. Полевые клещи сбились в складки одежд мешковатых. Вдоль безмолвия воска музейный проложен маршрут. Патологии смотрителям кители в талии жмут, если только они не набиты технической ватой. Семь периметров ада, два ряда разорванных жил, вдоль колымских широт стерегут только вохры да волки. Мы в периоде полураспада от края могил, тяжесть каторжных ржавых колод у музейных бахил, чтоб отхаркивать в пол бронхов слизь и маляров осколки. Нам не выйти на свет по мерзотам острожных дорог, с этих вечных мерзлот и костями усеянных просек, в пальцах скрюченных стужей морожки румяный ледок. Истощением свобод здешний воздух давно занемок. Вдоль расстрельных откосов у эха нет многоголосья. Градус огненных вод для вещателей чрева един. Бог все время на шифре, заныкан заначкой, залат сканы с бесовского воздуха. Часто сгущается джин, как посланец теории заклятий и тайных доктрин, от апокрифов древних до станцев Елены Блаватской. Есть смотрители залов, блюсти иерархию нар, чтоб на штык наколоть корешок от входного билета, а не в диковинку здесь неповинных смертей перегар. Барабан револьвера вращает колеса сансар с неизбежностью карм, гильзы выплюнув в жижу рассвета. У смотрителей ада есть водка, коптерка и стул, чтоб присесть после стрельбищ кровавых и наговориться до блевотных потуг, желтым воском обтянутых скул низвести до словесных отрыжек и карикатур человечью речь и, прости меня, Господи, лица. На безликость систем я всегда натыкаюсь лицом. Обнесен горизонтом событий кусок здешней суши у алхимиков смерти, колдующих над мертвецом. Золотые коронки из тел, начиненных свинцом, превращаются в лом равновесий ничьих не обрушив. Я смотрю на себя из заполненных трупами ям. Я слежу за собою зрачками конвоя, как недруг, вбит гвоздем сквозь виски. Мне морозоустойчивый штамм, что цингой геноцида по периферийным стволам через пару мутаций цветет, как наследственный недуг. Круглый год в этих залах и пустошах падает снег. Из-под панциря льда реки к лету не рвутся наружу в ночь. Шаг вправо, шаг влево из строя, и вот он, побег от смотрителей смерти, воссозданных в воске коллег. Я скольжу по паркету, вощенному кровью и стужей. Я валежником скрыт от бегущих по следу паскуд, чтоб уйти от погони
Яд просит беру чуть левее. Вдоль безмолвия сопок тюремный проложен маршрут. Патологии смотрителям кители в талии жмут, если только не снять после казни с себя портупеи.